Цыпа, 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 цыпа. Как их зовут-то хоть? Здесь вкуснее, чем дома. Всем привет! Всем привет! На сегодняшний день пообещали глобальное потепление, и судя по температуре на градуснике, нас не обманули. На улице сейчас +1, такая температура не свойственна для января в нашем регионе. Хотим в полной мере воспользоваться данной нам возможностью и решили рвануть на пикник. В общем, едем на природу. Смотри, какая красота. Ну вот мы и прибыли. Хорошо. А мы на природу со своими дровами. Ну что, пойдем гулять? Конечно, обязательно. Надо же по ледку пройтись. Как там у нас? Я боюсь по льду ходить, он Там машина трещит. ездит. Чё бояться-то? А мы до того бугорка пойдем? До которого? А вот островок, который на озере. Летом-то только доплыть можно, а сейчас, глянь, можно пешком пройти. А, ну да, пойдем. Сейчас пойдем пробовать лед на прочность. Боишься? Так мы уже по нему идем. Ну тут-то мелко, там-то. Ну да, там-то ого-го. Ого-го. Да, вот на этом озере у нас проходят гонки. Вот такая трасса. Ой, лед трещит. Он так делает пух. Он толстый, я знаю. Ну вот и такие трещины во льду. Пойду и я испробую лед на прочность. Да ничего вроде. А подо мной не трещит, я легче, чем ты. Трещит он, ты что, не слышишь, как он трещит? Где пух? Местами интересные такие рисунки на льде, на льду. На льде, на льду, как они говорят. Да нет, там толщина сколько, я не знаю, сантиметров так 20, 20-30, наверное, не больше. Тукает. Ну, он и на хамке тоже трещит. Вот здесь интересно. Какие-то или что это? А вот смотри, Ксюш, здесь трава какая-то. Вот в этом месте. Смотри, смотри, в этом месте трава какая-то. И видишь, как лед интересно за это самое замерз. Ух ты. Ну вот я не знаю, на камеру, наверное, не видно. Ага, слушай. Там вообще рисунок красивый кляксы. Я сняла ее. Ну там поменьше, по-моему. Мельче.
мелочи, но у нее рисунок интересный. Ну вот это, я так понимаю, это другая клякса какая-то. Сейчас посмотрим на нее с другой стороны. Прикольно. Прекрасно, да? Рыбу видно? Не, рыбу не видно. Вот эти, как водоросли, видно. Он трещит. Пойдем быстрее на островок. Я боюсь все-таки все равно. Хоть знаю, что он толстый, но боюсь. А до островка уже немножко осталось. Ну да. Че, ты первая вершину покоряешь? А как хочешь, иди ты. А я тебя поснимаю. Залазь. Вдруг там волки какие-нибудь. Тебе меня не жалко, да? Я хоть контент сниму годный. Волков-то там нет, Ксюш, там мыши. А я мышей не боюсь. Пойду подойду поближе, а то далековато стою. Че, Ксюш, Вот оно слетело. кого нашла? Перышко? Перышко. Это вот это перо? Ты меня звала посмотреть. Ну, оно какое-то немножко не совсем стерильное. Какое есть? Я бы сказал, совсем не стерильное. Не, ну красиво на ветру, так немножко вот так трепещет. Ну, то там стоит наша машина. Так что вот такой путь мы прошли по водичке. Ну, по замерзшей, правда, но тем не менее по водичке. Ну, пойдем разжигать костер. Пора что-нибудь перекусить. Пора попить чаю. Милости просим. Че, Ксюш, сегодня у нас очередной эксперимент. Да, я хочу попробовать пожарить на костре яичницу. Как думаешь, 3 слоя фольги достаточно будет? А ты что, будешь яйца в фольгу заворачивать? Нет, сначала сковородку надо сделать из фольги. Давай на слоя 3 как минимум. Да. Надо, ты и бортики будешь делать? Ну да, чтобы она не вытекла.
Я никогда не готовила. Все хочу попробовать, и все как-то не досуг. Я надеюсь, что эта конструкция не развалится. Сколько будешь яиц жарить? Ну, я 3 взяла с собой. Давай начнем с одного, может быть. Ну? Ну, давай с одного. А что, тебе яйца жалко? Да нет, ну одно как-то вероятно, что ну как бы. Так они должны прожариться. Ну не получится, еще раз попробуем. Ну, хорошо, давай. Это масло у тебя? Да. Растительное маслице. А у нас то будет глазунья? Ну, я хочу глазунью, я больше глазунью люблю. Вот 3 как раз бы тут легли. Ну давай, без проблем. Не получится, дай бог с ним. Переснимать просто не будем, да и все. Больше же нету. Нет, я не брала больше. Я просто думал, запасной вариант будет. О, надо было, наверное, сначала сковородку сюда поставить. Опа. Все, пойдем жарить. Ой, тепло, хорошо. Вот хоть плюс на улице, а зима есть зима, все равно холодно. Ну все, смотри, реально пожарить яичню. Ну да. Глазунья готова, можно кушать идти. Что мы сейчас и сделаем? Ну да. Что там, мою коронную фразу скажешь? Пожелайте нам приятного аппетита. Пока-пока, не буду прощаться, у нас еще впереди картошечка, сосисочки. Она костерком пахнет. Ксюша, оператор оставишь? Угу. Давай присоединяйся. Ну. Здесь вкуснее, чем дома. На улице как-то все вкуснее. Так у него вкус с костерком, да, какой, чувствуешь? Вообще обалденно. Может здесь палатку где поставим, да поживем? Не. Весну встретим. Я как-то в палатке летом больше. Что задумала? Там синички прилетели, ну или птички какие-то, точно. Угощение для птичек сейчас сделаем, может они покушают. Цыпа. Цыпа. Как их зовут-то хоть?
Я не знаю, кто это. Синички. Гуля. Не, наверное, цыпа. Не, или гуля, или цыпа. Вон они, они за тобой, смотри. На дерево сели. Увидели, наверное. Сейчас посмотрим, придут кушать, не придут. Вон еще одна. Пора картошечку забрасывать. Что, уже скоро, да? Да, уже. Наверное, минут 5. Жару сильно много. О. Готово? Да. Готово. О, это чересчур готово. Как же без фотосессии, да? Ну да. Нужно кушать идти, пока не остыло. Голыми руками не возьмешь. Ой, какая вкуснота! Пожелайте нам приятного аппетита. Ну что, Ксюш, картошку съели, пора домой. Неохота. Такой хороший день. К сожалению, даже самый хороший день всегда заканчивается. Не, мы выехали не зря, да, Саш, на природу? Да, впечатление. Заряд бодрости такой. Да, позитивные энергии зарядились. Классно. Завтра будет новый хороший день. Угу. А у нас на этом, наверное, все, да? Да, будем собирать сейчас костерочек, притушим, да, вещи соберем, да поедем. Всем пока-пока. Всем пока-пока.